Когда по родине метель неслась, как сивка бурка, я снял с башмачки на шинель в потемках Петербурга. Была шинелька хороша, как раз и мне, и внукам, но начинала в ней душа хождение по мукам. Я вспоминаю с ох и ух ту страшную обновку, и я зарубил в ней двух старух и отнял кистеневку. Шинель вела меня во тьму, в капканы, в паутину. Я в ней ходил топить муму и мучить Катерину. Я в ней на радость воронью лежал в кровище немо, но пулей царской семью потом спровадил в небо. Я в ней любил дрова рубить и петли бить на шее. Мне страшно дальше говорить, но жить еще страшнее. Над прахом вечного огня, над скрипом пыльной плахи все больше веруют в меня воры и патриархи. Никто не знает на земле, кого когда раздели, что это я сижу в Кремле в украденной шинели.